На улице метель. Иду в магазин. Здравствуйте. Вас сдувает? Что вы тут делаете? Жесть, короче. Лучше из дома не выходить сегодня. Видно? Тебя видно, ты рядом. Я светофор вообще не вижу. Я даже дома не вижу. Даже не... Короче, надо за школой прорываться. Весна пришла. И ни хрена не видать. Какие у нас дворники. Советский автопром. Капец. Метели, солнце, день чудесный. Нафиг. Что-то не хочется идти домой с магазина. Я вообще ничего не вижу, я даже не могу открыть глаза.